4 года назад я сидел без работы и был бездомным скитальцем. Но теперь я стал мужем и отцом. Ничего другого мне и не нужно. Как ты справлялся, пап? Мне пришлось не настолько туго, как тебе. А, кстати, работа тоже нашлась. Я король Атлантиды. 500 миллионов существ, всех видов, что только есть в океане, зовут это место домом. Но не всем здесь я нравлюсь. Я убью Аквамена и уничтожу все, что ему дорого. Я прикончу его семью. И сожгу его царство дотла. Его нужно остановить, иначе мир просто рухнет. Я, кажется, знаю, кто может нам помочь. Фу, потрепало тебя. Круто, братишка, дай пять. Не смей звать меня братом. Не пойму, как ты мог такое допустить? Я ненавижу свою работу. Короли же умеют мосты наводить. Конечно, короли умеют. Мы должны найти Манту. Он изменился, стал гораздо сильнее. Это черный трезубец. Во времена короля Атланта было 7 королевств. И для каждого из них трезубец стал проклятием. Темная магия трезубца крепнет. Он решил уничтожить весь род. Не знаю, что будет дальше, но наши дети не должны жить в мире без надежды. Ты справляешься лучше, чем думаешь. Укажи путь, и 7 королевств пойдут за тобой. Мастерами дубляжа не рождаются. Мастерами дубляжа становятся. Критики не пугаются. Переводы точны, все сбудется.